Страна арифмешка представляет. Привет, ребята! Сегодня Дракоша Тим отправился в поход. Но уже наступила ночь, а он все никак не может разжечь костер. Рядом с кострищем стоит табличка с цифрой 7. Значит, пример с ответом 7 поможет Дракоше Тиму разжечь костер. Ребята, давайте посчитаем. Первый пример. 4 плюс 5 минус 6. Набираем 4 плюс 5 минус 6. Получился ответ 3. Ребята, ответ 3 поможет Дракоше Тиму разжечь костер? Нет, не поможет. Берем следующий пример. 3 плюс 1 плюс 5. Набираем 3 плюс 1 и плюс 5. Получился ответ 9. Ребята, ответ 9 поможет Дракоше Тиму разжечь костер? Нет, не поможет. Берем следующий пример. 6 плюс 2 минус 1. Набираем 6 плюс 2 минус 1. Получился ответ 7. Ребята, ответ 7 поможет Дракоше Тиму разжечь костер? Да, поможет. Произнесем наше волшебное заклинание. 6 плюс 2 минус 1 равно 7. Ура! Есть костер! Дракоша Тим приготовит себе вкусный ужин. Спасибо, ребята, за помощь. До новых встреч!